Дмитрий первым заметил, что лес изменился. Еще час назад они шли по обычной тайге, шумной, пахнущей смолой и прелыми листьями. Теперь же стволы лиственниц стояли неестественно прямо, словно выровненные по невидимой линейке, с равными промежутками между деревьями. Воздух застыл, густой и безжизненный, как в герметичной камере. «Странно», – пробормотал он, снимая рюкзак. Ни птиц, ни комаров, даже ветра нет. Анна прикоснулась к коре ближайшего дерева, провела пальцами по гладкой поверхности. Эти деревья, они словно растут по шаблону. А Артем щелкнул затвором фотоаппарата. Отличный кадр для статьи о загадочном лесе, только вот... Он нахмурился, нажимая на кнопки. Батарея села, только что была полной. Галина достала свой GPS. Экран был мертв. «У меня тоже не работает». «Магнитная аномалия», – предположил Дмитрий. Хотя в его голосе уже слышались сомнения. Он посмотрел на свои часы. Старый механический полет, подарок отца. Стрелки замерли на без 5:12. У кого часы идут? Один за другим они проверяли время. У всех. У Анны, Галины. Даже у Артема с его модными умными часами. Стрелки остановились в одинаковом положении. «Совпадение», – буркнул Вадим. Но его взгляд беспокойно скользил по стволам. Они пошли дальше, но тревога нарастала с каждым шагом. Через полчаса Анна вдруг остановилась и подняла руку. «Вы слышите?» Тишина. Не просто отсутствие звуков, плотное, давящее, как вата в ушах. Артем что-то крикнул, но его голос не долетел даже до Дмитрия, стоявшего в 2 шагах. Звук растворился в воздухе, не оставив даже эха. Галина прижала ладонь к горлу. «Я говорю, но не слышу себя». Давление в ушах нарастало, словно они погружались на глубину. Дмитрий попытался сделать шаг назад, нога двигалась медленно, словно сквозь густой сироп. «Надо вернуться». Его губы шевелились, но слова тонули в безмолвной пустоте. Вадим резко развернулся и потянул всех за собой. Через несколько шагов звук вернулся. Сначала как далекий шепот, потом нормально. «Что это было?» – выдохнул бледный Артем. Дмитрий посмотрел на часы. Стрелки по-прежнему показывали без 5:12. Что-то не так с этим местом. Не просто с техникой, с самой реальностью. Анна медленно провела рукой по стволу ближайшего дерева, ощущая под пальцами неестественно гладкую кору. «Это не просто аномалия», – прошептала она. «Посмотрите на тени». Солнце, висевшее над головой, не меняло своего положения уже несколько часов. Длинные тени от деревьев неподвижно лежали на земле, словно нарисованные. «Может, это галлюцинации?» – дрогнувшим голосом предположил Артем. «Вдруг мы надышались спорами какого-нибудь гриба?» Галина достала медицинский фонарик и направила луч в глаза Артему. Зрачки реагируют нормально, признаков отравления нет. Вадим тем временем снял винтовку с плеча и проверил затвор. Оружие в порядке. Но он поднял горсть земли, дал ей просочиться сквозь пальцы. Песчинки падают медленнее, чем должны. Дмитрий вдруг резко поднял голову. «Вы это чувствуете?» Тишина снова сгущалась вокруг них. Но теперь вместе с ней пришло новое ощущение. Едва уловимое покалывание на коже. Воздух стал плотнее, тяжелее. «Назад! Быстро!» – крикнул Дмитрий, хватая Анну за руку. Они бросились прочь, но лес словно сопротивлялся. Ветви тянулись к ним, цепляясь за одежду. Земля под ногами стала вязкой, как болото. Артем оступился, упал на колени. «Я не могу», ноги как свинцовые. Галина схватила его под руку, с трудом подняла. «Не останавливайся». Когда они вырвались на открытую поляну, давление внезапно спало. Все 5 рухнули на землю, задыхаясь. «Что за чертовщина?» – хрипел Артем, вытирая пот со лба. Анна подняла дрожащие руки перед лицом. «Посмотрите на кожу». На тыльной стороне ладони у всех проступили странные бледные узоры, тонкие, как паутина, линии, складывающиеся в незнакомые символы. «Как будто кто-то выжег их изнутри», – прошептала Галина. Вадим мрачно осмотрел свое ружье. Металл холодный, хотя на солнце он должен быть теплым. Дмитрий встал, оглядел поляну.
По краям стояли те же неестественно ровные деревья, образуя идеальный круг. В центре абсолютно гладкий камень, похожий на жернов. «Мы в ловушке», – тихо сказал он. «Этот лес, он живой. И он не хочет нас отпускать». В этот момент у всех одновременно дернулись стрелки часов и снова замерли. Теперь они показывали ровно 12. Дмитрий вытер пот со лба и развернул компас на ладони. Стрелка беспомощно дрожала, не находя севера. «Магнитное поле здесь нарушено», – пробормотал он. Но в его голосе уже не было прежней уверенности. Анна подняла глаза к небу. Солнце висело в зените, не двигаясь уже сколько? Полчаса? Час? Она не могла сказать. Тени деревьев лежали на земле неподвижными черными полосами, словно приклеенные. «Мы идем на восток уже больше часа», — сказала Галина, сверяясь с картой, которая теперь была просто листком бумаги с бессмысленными линиями. Но поляна с камнем снова перед нами. Артем нервно провел рукой по лицу. «Это невозможно, мы шли прямо». Вадим молча указал на следы на земле, их собственные. Они описывали идеальную дугу, возвращаясь к тому же месту. «Лес водит нас по кругу», – прошептал он. Тишина сгущалась, давя на барабанные перепонки. Дмитрий достал нож и сделал зарубку на ближайшем дереве. «Давайте попробуем еще раз. Идите за мной, не отставайте». Они пошли цепочкой, держась за руки, как дети в темноте. Через 10 минут перед ними снова возникла поляна с гладким камнем. На стволе дерева у края тропы виднелась свежая зарубка. Артем резко опустился на корточки, схватившись за голову. «Сколько времени мы уже здесь? День, неделя?» Его голос дрожал, я не помню. Когда в последний раз ел или пил? Галина наклонилась к нему, проверила пульс. «Сердцебиение замедленное, но ровное. Ты ведь не голоден, правда?» Он замер. Осознавая странность происходящего, желудок не подавал никаких сигналов. Горло не пересыхало. «Мы не чувствуем времени», — сказала Анна. «Ни голода, ни усталости. Как будто застыли в одном моменте. Или нас заставили так думать», — резко оборвал ее Дмитрий. «Это может быть галлюцинация, отравление или проклятое место», — глухо добавил Вадим. Тень мелькнула между деревьями слева. Все разом повернули головы. «Кто-то там», – прошептал Артем. Дмитрий шагнул вперед, но между стволами никого не было. Только на земле остался странный предмет – гладкий черный осколок, похожий на обсидиан, но слишком легкий для камня. Анна подняла его, провела пальцем по поверхности. Это не вулканическое стекло и не керамика. Галина вдруг вздрогнула. «Вы слышали?» Из глубины леса донесся шепот. Не слова, а скорее звук, напоминающий шум ветра в листве. Но листья вокруг не шевелились. «Надо уходить. Сейчас же», — сказал Дмитрий. Но в его голосе впервые прозвучала неуверенность. Они снова пошли, уже не пытаясь определить направление. Просто прочь от этого места. Ветви цеплялись за одежду, корни ног поднимались из земли, словно пытаясь схватить за лодыжки. Артем вдруг остановился и указал в сторону. Там свет. Между деревьями мерцал слабый свет, похожий на лунный, но луны на небе не было. Они направились к нему в надежде найти выход. Но свет всегда оставался в нескольких шагах впереди, уводя их все глубже в чащу. «Это ловушка», – прошептал Вадим. «Он заманивает нас». Анна вдруг вскрикнула. Один из странных узоров на ее руке начал пульсировать, излучая тусклый голубоватый свет. Они реагируют на что-то. Дмитрий схватил ее за запястье, разглядывая. «Может, это карта?» Галина резко обернулась. «Вы слышите?» Шепот стал громче. Теперь в нем угадывались слова, но на незнакомом языке. Воздух сгустился, деревья вокруг словно придвинулись ближе. «Бежим!» – крикнул Дмитрий. Они бросились наугад, не разбирая дороги, лишь бы подальше от этого места. Ветви хлестали по лицам, земля уходила из-под ног, и вдруг провал в реальности. Они выбрались на берег небольшого ручья, которого не было на карте. Вода текла неестественно медленно, почти застывшими каплями. На противоположном берегу лежал предмет, заставивший их замереть. Это были часы,
Старинные карманные часы с треснувшим стеклом. Стрелки показывали без 5:12. «Они такие же, как у меня», – прошептал Дмитрий, касаясь своих застывших полетов. Вадим медленно поднял голову и огляделся. «Мы не первые здесь». И в этот момент все их часы одновременно дернулись и снова замерли. Теперь стрелки показывали 5 минут первого. Дмитрий осторожно перевернул карманные часы в руках. На внутренней стороне крышки была выгравирована потускневшая надпись «АС 1937». Его пальцы дрогнули. Это были инициалы его деда, пропавшего в этих краях 80 лет назад. «Не может быть!» – он поднял глаза на Вадима. «Ты знал?» Проводник отвел взгляд. Поправил кепку. В его глазах мелькнуло что-то похожее на вину. Ходили слухи, что в этом лесу пропадают люди. Но чтобы они возвращались... Анна вдруг вскрикнула. Голубые узоры на ее руке вспыхнули ярче, вытянувшись в сторону ручья. Словно стрелка компаса. Вода внезапно застыла, превратившись в зеркальную гладь. В отражении не было их лиц, только темный силуэт, медленно поднимающийся со дна. Артем отпрянул, споткнувшись о камень. Его рука погрузилась в воду и не намокла. Пальцы прошли сквозь поверхность, как сквозь дым. «Это не вода», – прошептала Галина. «Это граница». Шепот в листве превратился в четкий голос, произносящий одно слово на древнем наречии, которое Анна узнала из шаманских текстов. «Возвращение». Дмитрий сжал часы в кулаке. Внезапно его рука со странными узорами дернулась сама по себе, поворачиваясь ладонью вверх. Узор начал перестраиваться, образуя новые линии, напоминающие карту. «Смотрите». Анна показала на свои отметины. «Они меняются». У всех 5 узоры на руках теперь складывались в единый рисунок. Схему леса с точкой в центре, той самой поляны с гладким камнем. «Нас ведут обратно», — сказал Вадим. Его лицо посерело. Постарело за считанные минуты. «Оно хочет, чтобы мы вернулись к камню». Галина схватила Дмитрия за руку. «Твой дед...» Он оставил часы как предупреждение. «Не ходи туда». Но узоры на их руках теперь горели невыносимо, вызывая жгучую боль. Артем поморщился, сжимая запястье. Они впиваются в кожу. Вода в ручье внезапно закипела, выпуская клубы пара. В воздухе запахло грозой и чем-то металлическим. Деревья вокруг начали медленно сдвигаться. Стволы скрипели, словно протестуя против собственного движения. «Лес меняет форму», – закричал Артем. «Он загоняет нас обратно». Дмитрий посмотрел на часы. Стрелки начали двигаться назад, против часовой стрелки, ускоряясь с каждым оборотом. Его кожа под узорами странно покалывала, как будто под ней шевелились невидимые иглы. «Нам нужно принять решение. Сейчас». Он обвел взглядом остальных. «Идти к камню или что?» – перебила Галина. «Ты же видел, что происходит с пространством здесь. Мы не можем просто уйти». Анна вдруг резко вдохнула. «А что, если это не ловушка? Что, если это испытание? Шаманские тексты говорят о местах силы, где время течет иначе. Может, нам стоит». Ее слова прервал громкий треск. Ветка над ними сломалась сама по себе и упала к их ногам. На срезе виднелись годичные кольца, 1000 колец, слишком много для одного дерева. Вадим потянулся к винтовке, но оружие рассыпалось в ржавую пыль у него в руках. Его лицо исказилось от ужаса. Оно ускоряется. Старение. Дмитрий почувствовал странную тяжесть в костях. Он поднял руку. Кожа на суставах слегка обвисла, как у старика. В глазах Галины он увидел тот же ужас. Ее волосы посидели на висках. «Мы не можем здесь оставаться!» – закричал Артем. Его голос звучал по-старчески хрипло. Узоры на их руках вспыхнули в унисон, указывая в одном направлении. Туда, где между деревьями виднелся слабый голубоватый свет. Тот самый, который они видели раньше. Дмитрий сжал часы деда в одной руке, а здоровой рукой схватил Анну. «Бежим к свету. Все вместе». Они бросились вперед, спотыкаясь о корни, которые теперь явно двигались, пытаясь их остановить. Воздух гудел, как высоковольтные провода. Ветви хлестали по лицам, оставляя кровоточащие порезы.
которые странным образом не болели. Внезапно земля ушла у них из-под ног. Они падали вниз. Но падение длилось слишком долго, растягиваясь в вечность. Дмитрий видел, как стрелки на дедушкиных часах закрутились с бешеной скоростью. Как кожа на его руке морщилась и снова разглаживалась. Как волосы Артема то сидели, то темнели. И когда казалось, что падение никогда не закончится, они ударились о землю, мягко, как о подушку. Над ними сияло обычное голубое небо, солнце стояло высоко, двигаясь по своему обычному пути. Где-то вдалеке кричала птица. Дмитрий поднялся на колени. Часы в его руке тикали. Стрелки показывали обычное время, но когда он взглянул на свои руки, узоры все еще были там, бледные, но различимые. И часы деда, они показывали тот же час, что и его собственные. Они шли, спотыкаясь о корни, которые теперь явно шевелились под ногами, как живые. Воздух был густым, словно наполненным невидимой паутиной. И каждый вдох давался с трудом. Голубоватый свет, к которому они пробирались, то исчезал за деревьями, то появлялся снова, словно дразня их. Анна первой заметила, что лес стал редеть, стволы деревьев расступались, образуя подобие коридора, ведущего к чему-то невидимому, но ощутимому, как магнитное поле, притягивающее железо. «Мы близко», – прошептала она, сжимая руку Дмитрия. Он кивнул, но ничего не ответил. Его часы, те самые, доставшиеся ему от деда, снова остановились. Стрелки замерли на том же времени, что и в первый раз. И вот они вышли на поляну. Круглая, идеально ровная, словно вырезанная гигантским циркулем. В центре лежал камень плоский, темный, покрытый странными символами, которые не походили ни на один алфавит, известный Анне. Они переплетались, образуя узоры, похожие на те, что теперь горели у них на руках. «Это», — начала Галина, но слова застряли у нее в горле. Камень не просто лежал, он пульсировал. Тихо, почти незаметно, но они чувствовали это, как будто под поверхностью билось огромное сердце. Артем, несмотря на страх, поднял камеру. «Может, хоть снимок», – пробормотал он. Но в тот момент, когда он нажал на кнопку, его рука дрогнула, камера упала на землю, а Артем вскрикнул. «Что с тобой?» – бросилась к нему Анна. Он не ответил. Его лицо менялось. Кожа натягивалась, морщины разглаживались, седые волосы темнели. За несколько секунд Артем помолодел на 10-20 лет. Черты его лица стали мягче, глаза ярче, а голос, когда он заговорил, звучал выше, почти по-юношески. «Что со мной?» – прошептал он, глядя на свои руки. Галина, врач, инстинктивно шагнула к нему, но Дмитрий резко схватил ее за руку. «Не подходи», – прошипел он, – «смотри». Камень в центре поляны теперь светился слабым голубоватым сиянием. Воздух над ним дрожал, как над раскаленным асфальтом. Время здесь... Анна с трудом подбирала слова. Оно не просто остановилось, оно ломается. Вадим, который до этого молчал, вдруг резко опустился на колени. Это место, его голос дрожал, оно вне времени. Дмитрий посмотрел на свои часы. Стрелки начали двигаться, но не вперед, а назад. Быстро, все быстрее. «Нам нужно уходить», — сказал он. Но даже сам не верил в эти слова, потому что лес вокруг них уже менялся. Деревья, которые еще минуту назад стояли неподвижно, теперь медленно сдвигались. Смыкаясь за их спинами, ветви сплетались в плотную стену, преграждая путь назад. А камень ждал. И тогда они поняли. Это не просто аномалия, это дверь, и она уже начала открываться. Голубоватое сияние камня стало ярче, разливаясь по поляне неровными волнами. Воздух сгустился до такой степени, что его можно было резать ножом. Анна почувствовала, как волосы на ее руках встали дыбом, не от страха, а от странного статического заряда, наполнявшего пространство. «Дверь», – прошептал Вадим, не сводя глаз с камня. Его голос звучал так,
словно доносился из глубины колодца. Артем, который теперь выглядел на 20 лет моложе, поднял дрожащие руки к лицу. «Я не помню, как выглядел в этом возрасте», – пробормотал он. Галина, преодолев оцепенение, резко повернулась к Дмитрию. «Твой дедушка, он ведь тоже был здесь?» Дмитрий не успел ответить. Камень внезапно издал низкий вибрирующий звук, похожий на звон гигантского колокола, погруженного в воду. Земля под ногами дрогнула, и тогда они увидели. Над камнем воздух начал искривляться, образуя воронку. В ее центре мелькали образы. То ли воспоминания, то ли видение. Дмитрий различил силуэт человека в старой советской одежде, похожего на его деда на фотографиях. Но молодого, очень молодого. «Это временная петля», – сдавленно произнесла Анна. «Она затягивает все, что находится поблизости». Вадим вдруг резко вскрикнул. Они обернулись. Его правая рука, та, что была ближе всего к камню, начала распадаться. Ни кровь, ни плоть. Сама ткань его тела рассыпалась на частицы, как песок сквозь пальцы. Но на его лице не было ни боли, ни ужаса, только странное понимание. «Бегите!» – прошептал он, пока не... Его голос оборвался. В тот же миг Дмитрий почувствовал, как его собственные часы, те самые, доставшиеся ему от деда, начали нагреваться. Металл прожигал кожу, но он не мог разжать пальцы. «Они нас зовут», – сказал Артем. И в его теперь уже юношеском голосе звучала мудрость, которой там быть не должно было. Галина сделала шаг назад, но земля под ее ногами внезапно стала мягкой, как зыбучие пески. Она начала погружаться не в грязь, а во что-то другое. Ее ноги стали прозрачными, как дым. «Нет!» – закричала Анна, бросаясь к ней, но Дмитрий удержал ее. «Нельзя прикасаться!» – прошепел он. «Время здесь разное для каждого». Камень теперь светился так ярко, что на него было больно смотреть. Воронка над ним расширялась, и в ней уже можно было различить места. Разные. Лес, но другой, то ли прошлый, то ли будущий. Деревья, которые росли в обратном направлении. Река, текущая вспять. И тени, много теней. Они двигались там, в этом искаженном пространстве, медленно, но неумолимо приближаясь к краю воронки. «Они идут», – прошептал Артем. Его голос теперь звучал совсем по-другому, как будто в нем смешались десятки разных людей. Дмитрий вдруг понял. «Это не дверь», – сказал он. «Это ловушка. Она затягивает всех, кто подходит слишком близко». Он посмотрел на свои часы. Стрелки теперь вращались с бешеной скоростью. Циферблат раскалился до красна. И тогда он вспомнил слова своего деда, сказанные много лет назад. «Если время повернет вспять, разбей часы». Не раздумывая, Дмитрий с силой ударил часы о камень. Раздался оглушительный треск, как будто лопнуло гигантское зеркало. Голубой свет погас. Воронка схлопнулась со звуком, похожим на вздох. Тишина. А потом, первый за много часов, нормальный звук. Крик птицы где-то вдалеке. Лес вокруг них был обычным, просто лес. Солнце пробивалось сквозь листву. Камень лежал перед ними, темный, безмолвный, покрытый трещинами в том месте, куда Дмитрий ударил часами. Вадим стоял на коленях, сжимая свою правую руку, целую, невредимую. Артем потрогал свое лицо. Морщины вернулись. Галина, стоявшая на твердой земле, глубоко дышала. Только Анна смотрела не на них, а на камень. «Трещина», – прошептала она. И тогда они увидели. Из трещины сочилась не кровь и не вода, а темно-синяя, почти черная жидкость, которая испарялась, не оставляя следов. И пахла она, как старые часы, как время. Тишина после взрыва часов длилась недолго. Первым зашевелился Вадим, сжимая и разжимая кулак, словно не веря, что рука цела. Его голос, обычно глухой и неторопливый, теперь звучал резко, сдавленно. «Надо уходить. Сейчас». Галина кивнула.
резко встряхнув головой, словно сбрасывая оцепенение. Она уже подхватила рюкзак, но пальцы дрожали, когда она застегивала пряжки. «В какую сторону?» – спросил Артем. Его голос снова звучал привычно, но в глазах была пустота, как будто часть его осталась там, за границей воронки. Дмитрий поднял разбитые часы. Стрелки остановились, стекло треснуло. Но циферблат все еще был теплым. Он сунул их в карман, не глядя на остальных. Туда, откуда пришли. «Нет». Анна резко схватила его за рукав. «Ты же видел? Обратный путь ведет к центру». Она указала на камень. Трещина на нем теперь казалась глубже. А синеватая жидкость испарилась, оставив после себя лишь темное пятно, похожее на ржавчину. «Тогда куда?» – прошипел Дмитрий. Анна закрыла глаза, словно прислушиваясь к чему-то. «Против тени», – прошептала она. «Шаманы верили, если мир перевернулся. Иди туда, куда тень не падает». Они огляделись. Солнце наконец сдвинулось с мертвой точки, но его свет был странным, плоским, без теней, лишь в одном месте, у края поляны. Стволы деревьев отбрасывали слабые, дрожащие очертания. «Вот», — Анна ткнула пальцем в противоположную сторону. «Там их нет». Они двинулись вперед, не споря. Лес сопротивлялся. Сначала это были мелочи: ветка, цепляющаяся за плечо, корень, внезапно выросший под ногами. Потом деревья начали сдвигаться, неявно. Не как в сказке, а так, что пройденный 5 минут назад поворот вдруг оказывался перед ними снова. Воздух сгущался, каждый вдох давался с трудом. «Мы ходим по кругу», — хрипло сказала Галина, останавливаясь. Артем обернулся и вдруг вскрикнул. За ним, в 3 шагах, стоял он сам. Точная копия, только глаза были пустыми, а рот растянут в неестественной улыбке. «Не оглядывайся», — рявкнул Дмитрий, таща его за собой. Фантом исчез, но в ушах у всех зазвучал шепот. Не слова, а что-то вроде шума старых пленок, наложенных друг на друга. Вадим шел последним. Вдруг он остановился и резко обернулся. «Кто-то», — начал он, но не закончил. Из чащи протянулась рука, бледная, почти прозрачная, с длинными пальцами. Она схватила Вадима за запястье. Он даже не успел закричать, только исчез, будто его и не было. «Бежим!» – Дмитрий толкнул Анну вперед. Они бежали, не разбирая дороги, спотыкаясь о невидимые неровности, царапая кожу о ветки. Шепот нарастал, превращаясь в вой. И вдруг провал. Земля ушла у них из-под ног. Они рухнули вниз, кувыркаясь по склону, цепляясь за корни, пока не плюхнулись в мелкий ручей. Тишина. Настоящая. Дмитрий первым поднял голову. Над ними было небо, обычное, вечернее, с первыми звездами. Воздух пах сосной и мокрым камнем. «Мы вышли?» – прошептал Артем. Галина поднялась на колени, ощупывая себя, словно проверяя, цела ли она. Анна сидела, обхватив колени, и смотрела в темноту леса за спиной. Там, в чаще, что-то шевельнулось. Не тень, не зверь, просто движение. И тихий, едва слышный звук, похожий на тиканье часов. «Вадим», — начала Галина. «Не говори», — перебил Дмитрий. Он достал из кармана разбитые часы. Стрелки снова шли. Но назад. Галина резко выхватила часы из рук Дмитрия. Ее пальцы дрожали, когда она поднесла циферблат к глазам. «3 часа назад», – прошептала она. «Они показывают время, когда мы только вошли в этот проклятый лес». Артем засмеялся, коротко, истерично. «Значит, мы еще не нашли тот камень?» Анна медленно поднялась, не сводя глаз с чащи. «Нет, мы его нашли, просто лес не хочет отпускать нас до конца». Дмитрий встал, ощупывая карманы. Вдруг его лицо исказилось. «Компас». Он вытащил прибор. Стрелка бешено вращалась, не останавливаясь ни на секунду. Что за чертовщина? «Неважно». Анна схватила рюкзак. «Идем вдоль ручья, вода всегда ведет к выходу». Они побрели по мелководью,
спотыкаясь о скользкие камни. Ручей петлял, но хотя бы не замыкал круг, как тропа в лесу. Через 10 минут Галина остановилась, указывая вперед. «Смотрите». Впереди ручей исчезал под нависшими корнями старой ели. За ними виднелся просвет. Желтоватый свет, не похожий на холодное сияние аномалии. «Выход?» — хрипло спросил Артем. «Или ловушка?» — пробормотал Дмитрий, но первым сделал шаг. Они проползли под корнями, царапая спины о мшистые наросты, и вышли на поляну, ту самую. В центре лежал камень, трещина на нем была еще свежей, как будто ее только что оставили. «Нет», — простонала Галина. Артем рухнул на колени. «Мы никуда не уходили». Анна медленно обернулась. «Не так, мы вернулись, во времени». Дмитрий подошел к камню, разглядывая трещину. Внутри что-то блеснуло. Он наклонился, доставая из расщелины часы. Те самые, что он разбил, но целые. Стрелки замерли на 3 часах. «Петля», – прошептал он. Тишину разорвал хруст веток. Из леса вышел Вадим. Но не тот, что исчез час назад. Этот был моложе, на 20 лет, без морщин, без седины в бороде. Он смотрел на них пустыми глазами и что-то шептал, но звуки не складывались в слова. «Вадим!» Галина шагнула к нему. «Не подходи!» – крикнула Анна. Но было поздно. Молодой Вадим протянул руку, и Галина исчезла. Без звука, без следа. Только часы, которые она держала, упали на мох, разбив стекло. Стрелки закрутились. «Вперед!» «Бежим!» Дмитрий схватил Анну и Артема и потащил их обратно к ручью. Вадим не преследовал его. Он просто стоял, улыбаясь той же неестественной улыбкой, что и двойник Артема. Они бежали, не разбирая дороги, пока лес не начал редеть. Воздух стал свежее, свет ярче. И вдруг обрыв. Настоящий. В десятки метров глубиной. «Черт!» Дмитрий едва удержался на краю. Анна оглянулась. Нет, из леса выходили они сами. Точные копии. Молодые, с пустыми глазами. «Прыгаем», — сказал Артем. «Ты с ума сошел. Лучше рискнуть, чем остаться с ними». Он шагнул в пропасть. Дмитрий и Анна переглянулись. Копии приближались. «Прости», — прошептал Дмитрий. И прыгнул, увлекая Анну за собой. Падение длилось вечность. Или мгновение. Они очнулись на дне высохшего русла, в зарослях шиповника. Тела болели, но были целы. Над ними обычное небо. И ни души вокруг. Ни Вадима, ни Галины, ни Артема. Только часы в кармане Дмитрия тикали. Вперед. Они лежали на дне оврага, не в силах пошевелиться. Тела ныли от ушибов. Но боль казалась чем-то далеким, почти нереальным. Дмитрий первым поднял голову, полной грудью вдыхая воздух, обычный, пахнущий хвоей и влажной землей. Над ними раскинулось небо, уже тронутое вечерней синевой, а где-то вдалеке кричала одинокая птица. «Мы выбрались?» Анна приподнялась на локтях. Ее голос дрожал. Дмитрий молча достал часы. Стрелки снова двигались, но показывали 3 часа. Ровно столько, сколько было, когда они вошли в лес. Он потрогал циферблат пальцем, словно проверяя, не мираж ли это. Сколько времени прошло? Анна достала свой телефон. Экран был цел, батарея заряжена, но дата и время не изменились. Нисколько. Они переглянулись. В глазах друг друга читалось одно и то же – недоверие к собственной памяти. Было ли это на самом деле? Или они все еще там, в петле? А этот мир – лишь еще один слой иллюзии? Дмитрий встал, оглядываясь по сторонам. Ни Вадима, ни Галины, ни Артема. Только они двое и пустой овраг, заросший кустарником. «Надо найти дорогу», – сказал он. Но голос звучал странно, как будто это были не его слова, а чьи-то чужие. Они шли молча, спотыкаясь о корни, не в силах избавиться от ощущения, что лес все еще рядом, что он наблюдает. Иногда Анне казалось, что впереди мелькает чья-то тень, но когда она вглядывалась,
Там никого не было. «Ты слышишь?» – вдруг спросила она. Дмитрий остановился. «Что?» «Тиканье». Они замерли. Ветер шевелил верхушки деревьев, где-то капала вода, но тиканья не было. «Тебе показалось», – сказал он. Но сам в этом не был уверен. К вечеру они вышли на старую лесовозную дорогу. Вдалеке виднелся дымок. Возможно, это был поселок. Анна вдруг схватила Дмитрия за руку. «Смотри». На обочине лежал рюкзак Артема. Они подошли ближе. Вещи были целы. Даже камера на месте. Но сам Артем исчез. «Может, он вышел раньше нас?» – прошептала Анна. Дмитрий не ответил. Он смотрел на свои часы. Стрелки двигались вперед. Но время от времени подрагивали. Как будто пытались повернуть назад. В поселке их встретили как призраков. Местные перешептывались и крестились. Оказалось, что группа пропала 3 дня назад. Но для Дмитрия и Анны не прошло и суток. «Где остальные?» – спросил староста. «Они не вернулись», – ответила Анна. Старик покачал головой, словно ожидал такого ответа. «Там такое бывает». Ночью в избе Дмитрий не мог уснуть. Он смотрел в окно, где чернел край леса. Иногда ему казалось, что между деревьями стоит фигура. Знакомая, с бородой. Анна беспокойно спала, всхлипывая во сне. Ее пальцы сжимали кулон, тот самый, с этническим узором. Но теперь на нем был треснувший символ, которого раньше не было. Утром они решили уехать навсегда. Но когда поезд тронулся, Дмитрий вдруг почувствовал влечение. Как будто что-то зовет его обратно. Он посмотрел на часы. Стрелка секундомера на мгновение застыла. Потом пошла назад. Окно вагона отражало бледное лицо Дмитрия, за которым мелькали бесконечные таежные просторы. Он прижал ладонь к холодному стеклу, чувствуя, как ритм колес совпадает с неровным биением его сердца. Анна дремала напротив. Ее пальцы все еще судорожно сжимали треснувший кулон. Вдруг стекло запотело. Дмитрий машинально провел по нему пальцем и замер. На мутной поверхности проступили цифры. 3:00. Те самые 3 часа, когда все началось. Он резко обернулся, но в вагоне было пусто, если не считать спящей Анны и старушки в дальнем углу. «Ты тоже это видишь?» Хриплый шепот Анны заставил его вздрогнуть. Она не спала. Ее широко раскрытые глаза были прикованы к его часам. Стрелки крутились вспять. Поезд резко дернулся, замедляя ход. За окном проплыл полустанок. 3 покосившихся домика, ржавый водонапорный бак. На перроне стоял человек в меховой куртке. Нет. Анна вцепилась в подлокотник. Вадим. Точная копия того, каким он был до леса. Без седины, без морщин. Он смотрел прямо на них, не мигая. Двери вагона с лязгом открылись. «Не выходи!» – крикнул Дмитрий, хватая Анну за руку. Но поезд уже набирал скорость. Фигура на перроне медленно подняла руку. Жест одновременно прощания и приглашения. Затем она растворилась в туманной дымке. В Иркутске их ждал сюрприз. В гостиничном номере на кровати лежала карта Забайкалья с пометкой красным карандашом. Кругом в районе Атомского Нагорья. Никто из персонала не мог объяснить, как она там оказалась. «Нам нужно сжечь это». Анна дрожащими руками чиркнула спичкой. Бумага не горела. Они молча наблюдали, как пламя лижет край, но не оставляет даже копоти. Ночью Дмитрий проснулся от тиканья. На тумбочке его часы показывали 3 часа ночи. В зеркале у шкафа шевельнулась тень. Он медленно повернул голову. Отражение не успело за ним. На секунду в зеркале застыло его лицо, но с седыми висками и глубокими морщинами. Потом изображение догнало реальность. Утром они обнаружили в ванной мокрый след. Как будто кто-то вышел из душа. На зеркале влажным пальцем было написано: «Вернитесь». Анна впервые за все это время разрыдалась. «Они не отпустят нас. Никогда». Дмитрий взял ее за плечи. «Послушай, мы выжили. Мы здесь. Это реально». Но даже он не верил своим словам. На 5-й день исчезли их фотографии. Сначала со смартфонов, потом из памяти камеры Артема, которую они привезли с собой. Остались только снимки леса, сделанные до роковой экспедиции. В музее этнографии, куда Анна пришла за консультацией. Старый ученый вдруг спросил: «Вы ведь были в урочище Апотом? Откуда вы знаете?»
по глазам. Он достал потрепанный дневник. Мой дед тоже пропал там в 37-м. На пожелтевшей странице был рисунок. Камень с трещиной. И дата. 3 часа дня. Вечером они сидели на кухне дешевой гостиницы, бессмысленно уставившись в стены. Что, если... Анна обхватила кружку с чаем, который остыл 3 часа назад. Что, если мы действительно никуда не уходили? Что, если лес просто показал нам то, что мы смогли пережить? Дмитрий взглянул на часы. Стрелки снова шли вперед. Но где-то глубоко внутри он знал, что это ненадолго. За окном, в темном переулке, что-то шевельнулось, как будто кто-то ждал, как будто время истекло. Ветер стих, словно лес поглотил даже звук. Мы стояли в кольце деревьев с черными прожилками и только сейчас заметили, что часы на руке Кирилла снова пошли. Стрелки прыгнули, словно догоняя упущенное время, и замерли на ровном полудне. «Они не сломались», – прошептал он, тыча пальцем в стекло. «Они просто показывают его время», – закончила я, глядя на чахлый мох у своих ног. Он медленно зеленел, расправлялся и тут же снова сжимался, словно лес дышал вечностью в разнобой. Мы шли обратно молча. Паники не было, только тяжесть в ногах, как будто мы вытаскивали себя за волосы из болота. Вертолет ждал нас там, где мы его оставили. Но на приборной панели все циферблаты застыли на тех же цифрах, что и наши часы. Пилот ругался, стуча по датчикам, а я смотрела в иллюминатор. Там, в просвете между соснами, мелькнуло пятно. То ли тень, то ли фигура. Оно подняло руку. Не для прощания, для приветствия. Когда лопасти взревели, Кирилл вдруг рассмеялся. Черт, а ведь мы даже не проверили, сколько времени прошло на самом деле. Дома нас ждали с цветами и криками «Где вы пропадали?». Оказалось, что прошло 3 дня. По нашим ощущениям, часы. По папиным седым вискам – годы. Я до сих пор просыпаюсь в одно и то же время, ровно в полдень, и проверяю часы. Они идут, но когда я закрываю глаза, мне снятся деревья, которые не растут, а накапливаются, и тень, которая машет мне снова и снова, как будто мы никуда не уезжали, как будто мы все еще там, застрявшие в минуте, которая длится вечно.